Всем привет, я буду играть в Syndicate Drive, можно сказать копию Bimage Drive на телефон. Посмотрим, какие здесь есть разрушения. Заеду в этот, который напротив меня. Шредер типа. Или что это? Вот какие повреждения машины. Как-то странно она еще на ходу, ну ладно. Возьмем сейчас другую машину. Ну, к примеру, вот. Пускай будет стоковый. Похоже на машину Торетто больше. Ну ладно. Напоминает Dodge Challenger, ну ладно. Хотя это разные. Занизила очень хорошо. Бочком задел немного. Возьму раллийную машину уже. Спорт плюс, можно сказать. Задняя ось вылезла у машины. Отдельно уже хочет. Задело нормально так. Вот это повреждение уже сами. Вот здесь сейчас попробую столбик словить. Ой, это на занижение. Ну вот до Q2 она дошла. Сейчас возьму другую машину. Машина пролетит. Допустим, вот это. АК. Посмотрим, на что она способна. Как еще с поворотом не переборщить. Фух, колесо не вылезло. А то залом колеса будет. О, прошла. Нормально. Вот какие повреждения, короче, она получила. Несущественные. Но можно ехать, в принципе. Если я возьму вот это, типа драхтера,
Тяжелая очень. В занос трудно идет, ну ладно. Вот что произошло с ней. Раму погнуло. Передок чуть выше. Ну вот, короче. Теперь сейчас попробуем обычную, не спорт. Она довольно легкая. Мимо. Ладно. Сейчас снова. Дубль 2. Чуть промахнулся. ДМ. Сейчас чуть скрутил время. Все, разгон пошел. Посмотрим, как она проедет. Чудом проскользила. Ну вот, повреждения все. Все, что было на драхтере, то точно такие же почти что. И тут. Сейчас покажу, что можно тут еще делать. Выбираем режим свободная камера. Вот. Салон тут. Сцепление, газ и тормоз. Ну все самое стабильное. Нужно точнее. Отрываем дверь. Она не нужна. Тут можно еще вырвать колесо, но думаю, фиговая идея рисковать. А то у меня еще и крашнется игра, возможно. Не писуйте. На Жигули она гораздо проще. Во, можно снять бампер. Капот поднять можно. Ну, можно желаемо вообще вырвать его. Покажу сейчас двигатель какой-то. Но он немного продетализирован, ну ладно. Все, можно нажать тюнинг. И вот. Там скинуться все абсолютно. Все, что было на машине, все скинется. Двери, капот, багажник. Все абсолютно. Все, что можно снять, снимется. Ну вот, короче. Сама игра, ну так пойдет. Land Cruiser рожа. Если я ошибаюсь, поправьте. Четко.
В бок дал. Ну ладно. На этом, я думаю, буду заканчивать. Сейчас здесь стартанул. Солнышко чуть подыму. Все, вот как он. После аварии он выглядит печально. Ну ладно. Вот ФБР машина. Всем пока, до скорых встреч. Удачи.